Дань, скажи привет. А, Дань. Привет. Дань, нам вон туда. Вон туда. Вот. Квадратная птица. Данил сейчас будет кататься на карусели. Дань, скажи привет. Ну что, сейчас поедешь? Да? А, спасибо. Ух ты! Интересно, сколько карусель ездит? Минут 5, наверное, да? Вон когда не рулит. Круто! Приехали. Даня. Полетели. Повеселей? Дань, ты куда полетел-то? Скажи что-нибудь. Они ускоряются. Все. Вот что это там такое? Давай, дай, нажимай еще раз. Нажимай. Давай еще раз нажимай. Дай, нажми. Это как будто вертолет летит. Даня! Все, прилетели. Вылезайте просто. Смотри, тут какой бассейн с шариками. Залазь вон туда. Залезай прям туда. Прямо так, залезай. И вот так шарами. Да, а там мультики показывают. Мультики. Да, какие шары крутые. Вот. О, улетели шары. Вот так, да. Прям так. Да.
пойдешь на батут? Вставай. Давай руку. Вот перешагивай прямо. Перешагивай. Опля. Вот так. И вон туда на батут. Какая колбаса. Вот это да. Вот это колбасень. Вон туда залезай, дай. Залезай. Дай, я тебе помогу. Опля. Давай показывай, как ты прыгаешь. Как ты прыгаешь? Ну. Да. Что-то там шумит, да? А показывай, тут прыгать интересно. Чего? Сюда пойдешь? Пойдем. Ой. Опля. Залезай туда. Давай я тебе помогу. Дай. Скажи привет. Как ты говоришь привет? Поехали. Дань, выруливай в другую сторону. А вот туда полезешь? Вот туда. Ну-ка. Смотри, ты какой тоннель. Залезай туда. Вот так. Как домик? Да. Дань. Я здесь. Эй! Данила, я здесь. Данила, лезай сюда. Иди сюда. Круто. Полезешь еще. Давай. Данила! Дань! Ух ты! Ты куда это полез-то?
Тут тебе что-то не понравилось, да? Держись. Держись, Дань. Вот так. Вот так. И го-го. Дань, как конь делает? Как лошадка делает? Ты ножки вот сюда ставь. Вот сюда ножки. И эту ножку вот сюда. Тык-дык-тык-дык, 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 тык-дык-тык-дык. Сегодня мы были в Квадратной птице У. Сеть семейных развлекательных центров. Тебе там понравилось, Дань? А, Дань? Понравилось. А как ты, Дань, говоришь? Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.